Привет! Это новый день, и сейчас мы только приехали на море в Александровск. И вот, мы сегодня, мы только приехали, не собираемся еще домой. Привет! И вот. Вот у нас холодное море. Сегодня купались уже. Вон мой дед с папой едут за рыбой. Ой, извините, что я падаю. Ой, все свалилось.